Нахиба! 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 А, ну да, ну, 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 ну будешь без ниц. Это же все, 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 все равно ты, типа тут. Блин, так, ну я поехала. Давай. Да? Да. Вот как, как, как знала. Мы группа On The Way. А, нам около 4 лет. Мы начинали как шугейз, рок. Сейчас нас проще всего характеризовать как а, электронная музыка. Так будет правильнее всего. Меня зовут Даша. Слева от меня Женя и справа от меня Женя. Все просто. Это нормально, давай. Мы репетируем на выдобищах, у нас тут своя комната, мы ее арендуем, в ней все наше оборудование, и мы проводим тут столько времени, сколько у нас получается, то есть как можно больше. Но обычно это 3-4 раза в неделю, по 2-4 часа, ну там, когда-как. Из этого окошка видны э, трубы ТЭЦ-5, которая в какой-то мере наш внутренний символ. Потому что на выдачах мы играем уже лет 5, наверное, или 6. Но не, не все время в этом помещении. Раньше у нас был э, гараж. Это еще меньше и еще страшно. Вот. Но эти трубы всегда нас встречают утром, вечером, зимой. Когда отопительный сезон, это вообще очень красивое зрелище. Ну как красиво? Специфическое. Вот. И в тизере нашего первого альбома, то есть когда мы там собирались выпускать и делали какие-то ролики, были как раз эти трубы. И я даже не знаю, если мы переедем с этой студии в другую, то нам придется взять фотографию какую-то и повесить, потому что мы без них уже не можем. Первый раз мы играли в каком-то маленьком клубе на Шулявской. Сити Пап, кажется, он назывался. Там... А, что? А его уже нету давно. Все. Не, не, в общем, какая-то барыжня, если честно. А, там, там было 6 или 7 э, слушателей, ну может 10, я не знаю. Они пили, не обращали на нас внимания, ну как и должно было быть тогда. Вот, Но один из них после э, выступления подошел и что-то там очень пьяным голосом, очень увлеченно рассказывал, как мы им напомнили Соникюз из молодости, что-то такое. Э, это нас порадовало тогда. Вот такой был первый концерт. Первый нормальный концерт, ну о котором у нас есть там фотографии, какие-то истории, вообще это считается нашим первым концертом, это на Global Fest в 2014 году. У нас на дверях написано «Луганская мафия», потому что когда был и лайв в составе, у нас было три четверти группы э, из Луганска. Главное новое наше направление это собрать новый микс, новую пачку, как это называется, простым языком. Вот, потому что ну, новый состав инструментов, новые частоты. Нам все это интересно потрогать. В принципе, вот что мы будем делать, так это писать новый материал с новым звуком, учиться с ним работать заново, потому что это каждый раз ну, первый класс. О релизе будем говорить немножко позже, когда мы соберем то, что мы будем релизить. Вероятнее всего, там будем стараться выпускать вместе с видео. Каждая поездка, практически каждая любого из нас, она для того, чтобы захватить какой-то концерт или фестиваль, и заодно посмотреть, там что-то есть еще рядышком там город, море, как получится. Ну, в этом году очень круто, что в Киеве фестивали там привозят Massive Attack, Gorillaz, Young Fathers. Прекрасно, ехать никуда не нужно, ну, по крайней мере, для этого. вопросе, как начинать с нуля, у нас довольно много опыта, потому что по образованию я экономист и работаю дизайнером. Один Женя по образованию юрист работает тоже дизайнером. Другой Женя по образованию экономист работает звукорежиссером. То есть фактически для того, чтобы делать то, что ты любишь, не обязательно иметь профильное образование. Ну, по крайней мере, сейчас. Есть куча курсов, есть целый интернет, видеоуроки. В конце концов, есть люди, с которыми можно поговорить и чему-то научиться. Главное просто гореть тем, что ты делаешь, и делать это, и ну, ни в коем случае не опускать руки. Там Бывает сложно, но это все ерунда. Если тебе нравится то, что ты делаешь, бери и делай.